Всем привет, котаны, мужкоты! И сегодня я хочу кое-что сказать, то что у меня крякнутые бандикам и то, что я буду снимать уже не по 10 только секунд, секунд, да, минут, а уже побольше. И я немножко изменила свой имидж. Это так радостно! Сегодня э, сейчас 2 часа ночи, а я только снимаю видео. Ах, в стиле Оксаны. Ну да, так что всем понравится, наверное, что я буду снимать еще плюс. И э, я подумала сделать, э, ну, там, да, я -то сидела и то, что... Не, я сидела и ездицая. Э, друзья, не э, друзья. Э, ну снимала видео, я, как бы, ну создатели попалы в понятие мир, то я наверное тоже хочу такие снять и еще кое что я хотела вам сказать то что старто твою еврейскую видео про любви друзей навсегда я тебе еще раз спрашиваю да де... видео друзей навсегда иначе тебе не жить понятно Воу, братишка, успокойся, успокойся, все скоро будет, только подожди немножко. Мои сознательности нужно только подождать немножко. Сейчас учеба, уроки и все про остальная фигня. Ты меня поняла? Или нет? Да, я тебе поняла, но мне ж нужно, чтобы ты снимать. видосы. Иначе... Тебе не жить, я тебе отвечаю. Я уже морелась с собой говорить, ну ладно, я буду снимать видео. Ну под что у меня сейчас кризис немножко. И, э, и и да, катаны я изменила креатор. Теперь я могу уходить за позы э, ну, за линии, видите, видите? И это не фотошоп. И это даже не фотошоп, Бачите, я могу шевелить губами. И да, скоро все будет новые видосы с крахнутым бандикамом. Так что ждите. Ждите, мои котики. И всем удачи. И котиков, няшков. И всем удачи. Всем пока.